Здравствуй, я Дмитрий Мурзин. И сейчас я хочу вспомнить одну знаменитую и одиозную личность по имени Пабло Эскобар. Не будем сейчас копаться в его биографии, разбирать все его грехи. Все мы не ангелы. Но в историю об этом человеке меня привлек один очень интересный эпизод. Однажды, чтобы согреть замерзшую дочь, он сжег $2 миллиона. Вот просто так взял и сжег все эти бумажки, чтобы ее обогреть. По-моему, классный поступок мужчины, который имеет деньги и знает, зачем он их заработал. Пока.